Риторика президента США в отношении Украины и России меняется, пишет Financial Times. Его высказывания о стране-агрессоре и Путине стали жестче, а в отношениях Дональда Трампа и Владимира Зеленского, наоборот, заметно потепление. После личной встречи украинского и американского лидеров на полях саммита НАТО Трамп назвал разговор хорошим и пообещал рассмотреть возможность передачи Украине средств противовоздушной обороны. Я думаю, президент Зеленский хотел бы, чтобы это закончилось. Это не могло бы пройти лучше на самом деле, но я вынес из встречи, что он хотел бы, чтобы это закончилось. Я думаю, что это прекрасное время, чтобы это закончить. Я собираюсь поговорить с Владимиром Путиным и посмотреть, сможем ли мы это закончить. Подробности разговора с Трампом раскрыл украинский лидер. Среди тем обсуждения Ближний Восток, закупка американских систем ПВО, а также переговоры украинской и российской делегации в Стамбуле. Обсудили защиту наших людей, прежде всего закупку американских систем ПВО для прикрытия наших городов, наших людей, церквей, инфраструктуры. Украина готова это оборудование купить и поддержать американских производителей вооружения. Европа может помочь. Также говорили о возможном совместном производстве дронов. Можем усилить друг друга. Владимир Зеленский, президент Украины, в Телеграм. Сейчас мы видим определенное потепление. То есть хорошее заявление, хорошая была встреча президента Зеленского и Трампа, потому что она была там недолгая, но опять же, судя по заявлению с обеих сторон, она была конструктивной. И по последующим заявлениям Дональда Трампа при его общении с прессой, тоже они об этом, в принципе, свидетельствуют. На пресс-конференции по итогам саммита НАТО президент США Дональд Трамп прокомментировал политику российского диктатора. Я знаю, что он хотел бы уладить одну вещь. Он хотел бы выбраться из этого дела, которое его запутало. Он позвонил на днях и сказал: «Я могу помочь вам с Ираном». Я сказал: «Нет, ты можешь помочь мне с Россией». Посмотрим, что получится. Владимир Путин действительно должен положить конец этой войне. Люди гибнут в таких количествах, которых не видели уже давно. Во время саммита НАТО европейские лидеры призвали Вашингтон занять более жесткую позицию в отношении Москвы. Глава правительства Италии Джорджа Мелони сообщила, что обратилась к президенту Трампу с просьбой продемонстрировать ту же решимость, с какой он действовал против Ирана. Очевидно, мы приветствуем прекращение огня в кризисе между Израилем и Ираном. Это тема, над которой мы должны продолжать работать. Я говорила об этом с президентом Соединенных Штатов Дональдом Трампом и повторила это в своем выступлении на пленарном заседании, что нам нужна такая же решимость, чтобы достичь других важных прекращений огня. Одного в Украине, где Россия, похоже, не хочет двигаться вперед, и в Газе, где, как я уже говорила несколько раз, ситуация неустойчивая. По мнению аналитиков, на данном этапе Киев находится в более выгодной позиции по сравнению с Москвой. Причиной называют одержимость Путина и его окружения попытками полностью подчинить Украину. Такая линия поведения, по мнению наблюдателей, вызывает раздражение у администрации Трампа. Нужны факторы раздражения для Трампа со стороны, скажем, России, когда его репутационные потери от переговорного трека с Российской Федерацией, они станут больше, нежели те выгоды, которые он думает получить в вопросе каких-то big deal, great deal с Российской Федерацией, получения экономических бенефитов или попытки оторвать Россию от Китая. И мне кажется, что мы все-таки близки, скажем, к этому определенному Рубикону. Таким раздражителем стало, к примеру, недавнее сообщение в соцсети заместителя председателя Совета безопасности России. Дмитрий Медведев не только раскритиковал американские удары по ядерным объектам в Иране, но и написал о возможной передаче ядерного оружия Тегерану. В ответ получил гневную отповедь Трампа. Никита Скобликов для телеканала Freedom. Эту тему обсудим с нашим гостем. Попов Игорь Владимирович, эксперт аналитического центра «Объединенная Украина». Игорь, здравствуйте и слава Украине. Героям слава, здравствуйте. Приветствуем. Игорь, вы знаете, вот сейчас, читая заявление Трампа о том, что вот этот саммит, который он посетил в НАТО, это был один из самых мощных, самых исторических саммитов. И тут, наверное, знаете, Трамп себе не изменил везде, где он бывает, везде, про что он говорит, везде, на что он обращает внимание. Это самое великое, самое историческое и самое-самое. Но, тем не менее, что-то поменялось все-таки в Трампе, и это его заявление относительно Путина. Тут, наверное, не стоит прельщаться,
еще не очень он его там, как говорится, сулит, но тем не менее, он уже где-то недоволен, он уже обращает внимание Путина, что давай разбираться с тем вопросом, который вот у тебя под носом. Он уже где-то даже говорил, что Путин хотел бы, возможно, даже выйти из этой войны, судя по тому, что писали медиа. Как вы считаете, это действительно изменилось отношение Трампа к Путину, или это пока только риторика для того, чтобы успокоить европейских партнеров в том числе? Важно отметить, что изменение заявлений Трампа – это не изменение погоды, которое происходит просто так. На самом деле мы видим, насколько тяжело работать с администрацией Трампа лично с президентом США, но наша дипломатия уже подстроилась под этот стиль и находит необходимые аргументы, как в прямом общении, так и передавая месседжи через дополнительные каналы, через глав других государств. И один из индикаторов – это личная встреча Владимира Зеленского и Трампа на полях саммита НАТО. Это, пожалуй, на этом саммите, наверное, самая длинная двусторонняя встреча, которую Трамп провел. Несмотря на то, что были опасения, риски о том, что вообще не будет двусторонней встречи, она была длительная. И действительно, в сюжете показывали, что комментарии и президента Украины, и президента США были положительные. То есть это означает, что аргументы были услышаны, а в то же время по российской линии они, пожалуй, допустили ошибки. Они где-то передавливают своими максималистскими требованиями как условие прекращения огня, и это действительно начинает раздражать Трампа. И очень правильный в сюжете также комментарий. Ну, конечно, Дмитрий Медведев может писать, что попало в Твиттере, но в данном случае вот он дал конкретную штангу. Игорь, скажите, если мы говорим о возможной, давайте так, подготовке вот этой встречи, о которой заявлял Эрдоган, да, и понятное дело, что, ну, с учетом тех заявлений, которые делал Трамп по поводу, если бы Путин приехал там в Стамбул, то я бы был, но я не был, потому что понимал, что его бы не было. Ну, в общем, такая немного сложно подчиненная и сочиненная история. Но все же, как вы считаете, насколько вероятен этот сценарий и действительно его реализация? Пока вероятность является даже не 50%, а гораздо меньше. Но тренд задан правильный. То есть на сегодня что сказал Трамп? Что он выслушал аргументы Зеленского. Он их понял, во многом принял. Теперь Трамп будет звонить Путину. Что будет обсуждаться? Будет обсуждаться прекращение огня без больших дополнительных условий. То есть остановка войны. И если Кремль пытается вложить в этот пакет свое решение о прекращении огня, то территориальные претензии, то признание результатов псевдореферендума, то еще какие-то требования к России, к НАТО, к США, то позиция Украины и Соединенных Штатов состоит в том, что давайте останавливать войну по линии соприкосновения, создавать механизмы контроля, а вот эти большие длинные политические вопросы можем обсуждать долгие месяцы и годы. Но в это время люди не будут гибнуть. И если до последнего времени Трамп как-то более нейтрально относился к этому, но вы там вдвоем договариваетесь, то действительно заявление Эрдогана о том, что увеличилась вероятность того, что приедет лично Трамп, это подтверждает ту линию, которую проводит Зеленский, который говорит, что вот эти большие политические вопросы могут обсуждать не наши уполномоченные делегации, а только лидеры государств. То есть сам президент Украины, президент России и желательно при участии президента Соединенных Штатов. То есть вероятность есть, пока она небольшая, но если дальше дипломатия будет работать вся правильно, то вероятность будет увеличиваться. Давайте мы еще немного добавим информации. Ключ к украинской победе – это не только военная или финансовая поддержка, но и стратегическое единство всего демократического мира, в частности, между ЕС и США. Об этом заявил Владимир Зеленский во время заседания Парламентской ассамблеи Совета Европы. Особое внимание он обратил на необходимость более жестких санкций в отношении России, отметив, что страны Запада должны действовать решительно. Цитата.
Чтобы уменьшить российские аппетиты, нужно накладывать санкции, насколько это возможно, на банки, энергетический сектор, компоненты для оборонной промышленности. Это касается Европы, Азии, Китая, Тайваня и других стран, где компании до сих пор продают Российской Федерации компоненты, которые те используют для производства ракет. Без этих технологических комплектующих Россия не сможет изготовлять такое количество вооружения, которое ежедневно запускается по украинским городам. Владимир Зеленский, президент Украины. Ну и тут, конечно же, вопрос санкций нас действительно очень интересует, потому что, как пишет Bloomberg, есть разногласия насчет антироссийских санкций в самой администрации Дональда Трампа. От чего будет зависеть, ведутся ли новые санкции против России? Вот решит ли Трамп все же их вести? Слава богу, что он сейчас те санкции, которые есть, не отменяет, но тем не менее, что может послужить вот этим рычагом? Если мы говорим о принуждении российского руководства к прекращению огня, то как раз санкции являются одним из самых действенных инструментов. И Зеленский в Гааге, в данном случае с руководством Европейского Союза, и с Урсулой фон дер Ляйен, и с Кошту, и с Каей Каллас обсуждал, что войдет в 18-й пакет санкций. Кроме того, вопрос санкций обсуждался на двусторонней встрече с Трампом. Сейчас есть отложенный, фактически замороженный законопроект Грэма Блюменталя о введении вообще 500% санкций на всех, кто торгует с Россией. То есть, вероятно, он будет немного изменен. А больше всего на это может повлиять, собственно, сама позиция России. То есть, вот если во время следующего телефонного разговора Трампа и Путина не будет продемонстрировано то, что Россия готова к прекращению огня, тогда вероятность введения дополнительных санкций, она реально. А если же будут некие вот и не нашим, и не вашим, тогда 18-й пакет от ЕС будет, но от Соединенных Штатов навряд ли будут серьезные большие решения. Скажите, если мы говорим о привлечении Путина к определенным переговорным процессам, ну а в целом, насколько это возможно? Ну, говорить, да, по телефону окей. Да, Путин еще раз там поздравит Трампа с, я не знаю, там, с большой очередной победой, будет ему льстить, лебезить перед ним, ну и Трамп скажет, ну, нормальный разговор, будем работать. Ну, как бы есть какие-то точки, да, от которых мы будем отталкиваться и говорить о прогрессе, а не о том, что все, в принципе, остается на своих местах. Ну, вероятно, аргументом станет личное приглашение Трампа, если во время телефонного разговора скажет так, давай так, в течение месяца встречаемся в Стамбуле втроем и порешаем все политические вопросы. Вот если в этом случае уж Путин скажет «нет, не поеду», тогда это, конечно, будет весьма раздражительным фактором, и тогда могут и санкции вернуться, и многие другие решения по оружию, по деньгам приниматься. Но для этого нужно, чтобы Трамп сам на это решился. И действительно, в сюжете вы показывали и цитату Мелони, которая говорит, ну, Трамп, ты ж по Ирану проявил решительность, решил вопрос, ты победитель, мы тебе все хлопаем. Ну, прояви такую же решительность, не обязательно отсылать бомбардировщики, но показать действительно мир через силу, и тогда ты закончишь еще одну войну, и тогда уже 3 Нобелевских премии мира все твои. Вы сказали, порешать на троих, это кто? Ну, понятно, Путин, да, вот этот фюрер, Трамп и... Ну, конечно, Зеленский, то есть об этом же и говорится, что, ну, во-первых, без Украины вообще там ничего не решится на личной встрече. Во-вторых, это, в принципе, инициатива самого Зеленского. Эрдоган, а Европейский Союз? Ну, понимаете, да? Я говорю об участии разных сторон. Украина выступает за то, чтобы европейцы присутствовали, потому что Конечно. Это война в Европе. И тем более американцы переключают на Европу большую часть помощи для Украины. Но если позиция Трампа будет в том, что эта встреча давайте на троих, а потом уже там отдельно будем работать с европейцами, я думаю, что они сами должны на это согласятся. Просто тут возникает еще один вопрос. Если мы говорим о встрече лидеров, то, соответственно, ей, если она действительно осуществима в какой-то, я не знаю, там обозримой перспективе, то, ну, ей должны предшествовать переговоры и определенные соглашения.
да, когда лидеры приезжают, и уже там какие-то уже последние, самые последние точки над «и» они вот выставляют соответственно, то тут возникает вопрос, какой процесс соглашений или ну, разных договоренностей должен произойти. А тут еще тогда один вопрос, а насколько это вообще возможно, если Россия абсолютно своих вот этих имперских аппетитов как-то, знаете, они не уменьшаются? Ну, абсолютно правильно, все зависит от того, что Россия должна снять свои самые Вот. неприемлемые требования. И поэтому, да, классика переговоров – это то, что лидеры государств встречаются тогда, когда переговорные группы согласовали позиции, потому что не могут встретиться главы государств, выйти и сказать, вот мы не договорились. Тогда они показывают свою слабость. В данном случае комплекс вопросов настолько большой и разнообразный, что может быть такой сценарий, когда переговорные группы, разведки согласуют ключевые вопросы. Допустим, то, что Россия снимает свои территориальные претензии на те территории, которые она не в состоянии оккупировать, соглашается на остановку по линии фронта. Американцы гарантируют то, что приглашение в НАТО не будет там, как минимум, пока Трамп президент, и на этой базе уже можно съезжаться, а некие другие вопросы, то есть составить для личной встречи пару проблемных вопросов, которые вот еще не решены. Не решат, окей, будет о чем отчитаться все равно, что война будет прекращена. Ну а если часть вопросов не согласуют, но они так и останутся за скобками. То есть такой вариант тоже возможен. Но опять же это означает, что через 3 дня навряд ли будет встреча 3 президентов. Все-таки будет сначала звонок Трамп-Путин, передача неких условий и предложений, потом запуск челночной дипломатии между всеми, а потом уже возможный выход на общую встречу. Игорь, скажите, пожалуйста, а есть ли риск, что когда Трамп услышит условия Путина, он начнет давить как раз на Украину и на президента Зеленского? Ну, Путин ему позвонит, скажет, смотри, мне надо вот это, вот это, вот это. Ну, я точно не сяду с ним за стол переговоров, потому что чаепитие, православие и самодержавие, потому что русский язык они гнобят, потому что они там расстреливают церкви, и вообще пусть просто убираются с тех земель, и тогда я только сяду за стол переговоров, и вообще Зеленский нелегитимный. Может ли тут тогда Трамп начать давить? Вот как он смотрит сейчас после Израиля и Ирана на Путина? Вероятно, если мы будем выходить на большой политический договор, Украине придется идти на некие компромиссы. Вопрос на какие? И здесь как раз очень важно выделять приоритет. Допустим, в последние месяцы в своих заявлениях президент Зеленский четко говорит о наших красных линиях, о том, что мы не будем исключать из территории Украины, из Конституции часть наших территорий. Более того, мы требуем, чтобы никто не признавал эти псевдореферендумы и незаконные аннексии наших территорий. То есть их могут признать оккупированными и так далее, но не признавать передачу территорий. Другая красная линия – это то, что Украина не согласится сокращать наши силы обороны, потому что в НАТО нас не приглашают, и нам нужны довольно многочисленные, хорошо вооруженные силы обороны с дальнобойным оружием, с дальнобойными дронами, то есть чтобы никто нас ничего не сокращал. По ряду других вопросов, возможно, придется проводить тяжелые переговоры, идти на некие компромиссы. Потому что, да, к сожалению, мы не в той ситуации, когда мы можем все диктовать, и у нас за нами железной горой стоят западные страны, которые не просто партнеры, а союзники. Но Украина показывает, что она готова обсуждать любые вопросы, но несмотря на то, она сразу декларирует, что красные линии у нас есть. Игорь, спасибо вам за разговор. Благодарим за то, что присоединились к нашему эфиру. Ну, как говорится, будем наблюдать и ждать вот этого телефонного звонка. Хотя интересно, что же нового Путин расскажет? Может, какой-то, знаете, печенеги 2.0? Вот, или, я не знаю, там... Киевская Русь была придумана вообще Лениным. Лениным. Да. Спасибо. Благодарим. Игорь Попов, эксперт аналитического центра «Объединенная Украина», был с нами на прямой связи.